Всем доброе утро, мои дорогие. Это канал «Лунное гадание на кофейной гуще». Что гремит, что стучит, что и кто на вашем пороге стоит, что дверь открывает и кто на ваш порог ступает. Давайте рассмотрим чашечку с самыми скорыми. Ух ты! Что-то и кто-то от вас скрывают. И вы скоро узнаете, что не хотела открываться чашка. Какая-то тайна выльется наружу. Заранее вам забыла сказать спасибо за просмотр, за поддержку моего канала, меня. Так, вот что интересно, из чашки в чашку у меня повторяются иллюстрации вот под ручкой. Какая-то сложная ситуация. И здесь, смотрите, основание одно у двух людей. То есть эти люди связаны либо отношениями, или каким-то общим делом. А третий человек делает ситуацию какой-то сложной или заставляет двух других людей погрузиться в какую-то проблему, в решение какой-то проблемы. Вот если бы не было третьего персонажа, двое решили бы какой-то вопрос или некую ситуацию легко, а присутствие третьего человека что-то либо усложняет, либо какая-то информация приходит, либо затягивает процесс в таком ключе. Так, раз, два человека. Какой-то казенный вопрос или казенная ситуация. Чтобы завершить, необходима стратегия действия, информация. Смотрите, вернее всего, один из этих людей вы и второй человек. Второй человек выступает помощником в решении какого-то казенного вопроса. И здесь ситуация, вулкан, как будто бы что-то прорвало или что-то накопилось, и сейчас должно решиться. Вот такой сценарий, такой контекст. Что-то долго копилось, и как снежный ком дало о себе знать. Второй человек поможет вот в разбирательстве с каким-то казенным вопросом. Какая-то идея придет, но извне. Вот у кого-то загорится лампочка в прямом смысле этого слова. Эврика. Понятно, как разрулить какой-то вопрос станет. Слегка позже. Так, по событиям прошлого. Отношения прорисовались, есть связь. Но прорисовалась морда пса. И здесь вот чаша, соединены чашей люди, как будто бы в прошлом отношения скорее дружеские, партнерские, но как будто бы вот этого трепета и страсти маловато. В прошлом тенденция отношений, вернее всего ваших, по этому псу, какая-то дружеская или платоническая, может быть, даже привязанность. Так, вы чем-то, что имели в прошлом, были недовольны. Вот какое-то развитие событий, вас оно не устраивало целый период времени. Жаловались на какой-то процесс. Так, и у вас спад, от чего-то уходите, либо что-то отказываете, блок ставите. Как будто бы замечалось угасание интереса к чему-то. Или это апатия к делу, апатия к какой-то деятельности. Нет смысла что-то делать, вот так вы говорили. В недавнем прошлом. Гремит, стучит, кто и что на вашем пороге стоит, что дверь открывает и кто на ваш порог вступает. Сильная картина. Вы как из камня вытачиваете себя, огромная рука. Из перевернутого положения в прямое становитесь. Из горизонтали переходите в вертикальное. Как будто бы сейчас фаза. Берете свою судьбу в свои руки, берете управление своей жизнью себе. Сильная какая картина. 2 молотка, и это рамки. Вы будете следовать неукоснительно каким-то правилам или какому-то, я не знаю, правилу вот официально-деловому, закону какому-то прописанному. Так, 2 людей. Вам кто-то говорит о
необходимости, о зависимости, о нужде в сильном партнере. Кто-то должен быть сильным, сильнее меня. У вас возникнет чувство, так резко, симметрично прорисовались, как будто бы эта ситуация не первый раз повторяется. Какое-то чувство дежавю. На протяжении времени, поток времени, какая-то ситуация всплывает из прошлого время от времени. Что-то возвращается из прошлого, и это не первый раз. Вам кто-то, скорее всего, советует быть добрее, чаша, какому-то конкретному человеку. Быть добрее. Вот женский знак прорисовался. Женщине вам, девушке-женщине, быть добрее, либо женщине советуется быть добрее. Вот по этому знаку вообще может быть матери, например, быть добрее к ребенку. Женский знак. Какая-то ситуация не тупиковая, но сложно найти компромисс. Приходится кого-то обидеть в чаше человек. Приходится выбрать свое, придется выбрать свое. Вот как будто бы кто-то не оставляет выбора, и кого-то обидеть нужно. Энергия из земли, рука, стрелка наверх. У вас как будто бы правильно выстраивается расход энергии, или энергия, силы расходуются правильно. Человек, к помощи которого вы, видимо, обращаетесь за информацией, это человек-специалист. Несколько раз вам дает ответы. И эти ответы, вот как выверенные, продуманные, опытный достаточно. Скорее всего, это человек вот, какую-то информационную... Вы остаетесь с информацией. По молоточку этот человек, видимо, специалист в какой-то официальной деловой сфере. Там, не знаю, бухгалтер, юрист. Кто еще может вот информативную такую услугу оказать? Перед вами будет человек с огромным, с длинным, долгим опытом в чем-то. Или с огромный мастер своего дела. Цепочка идет в человека, развитие событий, какие-то взаимоотношения выстраиваются, и этот человек дает знания. Это может быть либо начальник, он точно выше или точно старше, или человек-учитель. В ближайшем будущем вот разговор в ваших глазах какой-то авторитет. Начальник, учитель, босс, человек точно с результатом, 9 под крылом. Сейчас происходит, мягко прорисовывается вот просчет нескольких сценариев. Разработка какой-то стратегии вами происходит. Если так, то так. Если так, то так. Вот пробуйте с разных сторон. Мягко прорисовывается это либо сценарий, либо мысли, либо планы. Вот то, что пока не выливается в конкретное действие, но то, над чем вы рассуждаете, раздумываете очень много. Что гремит, что стучит, кто на вашем пороге стоит. У вас сейчас будет стадия какого-то прогресса. Разделено, 7, и все наверх пошло. Много общения или много получения какой-то информации. Эмоциональная сфера, как будто бы оканчивается какое-то страдание, либо душевные переживания оканчиваются. У вас изменение связано не просто с какой-то сферой вашей жизни, вы как будто бы поменяете сейчас образ жизни. Вы менять можете себя непосредственно. Это будет
влиять на вас непосредственно как личность. Ситуацию, в которой находитесь вы сами, сейчас предоставится шанс изменить. Источник энергии, источник сил. Вы как будто бы им воспользуетесь, используете прилив сил. Если есть какая-то бодрость, вы сразу что-то начинаете делать. Вот черта, которая избавляет вас от прошлого. Вы как будто бы сейчас избавляетесь от старого, уход старого. Надежда сейчас, что дело выльется в конкретный видимый результат. Надежда, что что-то будет расти, вот как из искры рождается пламя. Пятерка наверху. Мысли о том, что хочется, чтобы что-то выросло в конкретное материальное, осязаемый результат. Вы переживаете из-за того, что из-за чего-то имеющегося или из-за накопления, опять же, это материальной сферы может касаться, из-за имущества, например, из-за того, что удалось накопить. У вас взгляд на дальние земли устремлен. Куда-то собираетесь, может быть? Мужчина несколько раз руку поднимает, желает встретиться. Мужчина, желающий встретиться. Вас, если вы девушка, может пригласить куда-то мужчина. Или кто-то вам говорит, я бы хотел встретиться. Мужской знак здесь прорисовался очень интеллектуальным, очень умным или образованный, умный мужчина. Такая чашечка, мои дорогие, получилась на сегодня. Пусть все ненужное останется в этой кофейной гуще, а на самом деле проиграется в вашей жизни. Позитив, свет, радость, любовь, мир, здоровье и благополучие. Спасибо вам за внимание. Всем прекрасного дня и пока-пока.